штуцер, вон, видите, какой? Вот, когда... Ой, блядь, штуцер, это я штуцер, блядь. Вот, чтобы выдернуть крышку, надо штифтик вот этот вот выбить. Он падает туда, магнитом, Миш, потом, да? И магнитиком его оттуда достаем. О. Вот я там внизу уже все открутил, мне хули заняться нечем, блядь. 5-й раз, блядь, сейчас буду снимать ее. И вот таким макаром вылавливаем его оттуда вот штуцер. Ой, блядь, заебал этот штуцер, штифт. Главное не забыть. А я не разобрал. Оттуда опилки, блядь, еще это. Вот прошло долгожданных 3 года. И пришло время менять башмак. Сейчас вот переделываем, ставим другой. Потому что... А где тот? А где тот? Потому что тот подыстёр. Сейчас найду, покажу. В этом мы будем использовать капролон. Вот такой вот материал. Вроде бы как должен подольше служить. Сейчас новый корпус подделываем. И будем ставить. Сейчас подваримся, а потом покажу конфигурацию. Так, ну вот что у нас получилось. Вот что мы имеем. Нынче с фторопласту сделали вот такую вот хуйню, блядь. Из говна и палок, как Миша сказал, блядь. Ой, капролон. А я что сказал? Из говна и палок. А вот это предыдущее, блядь. Немножко материал, блядь, это. Граната, блядь, не той этой системы была. Я видал, его съело, сука, сожрало весь. Хватило ровно на 50 километров мне его, блядь. Но каких зато, блядь, красочных. Сейчас будем засекать, насколько у нас хватит и вот этого из капролона, блядь. Ну, вся та же процедура нам знакомая. Но только в этот раз она уже все померена. И все подходит. Все промазал, протер. Собираем. Кто-то скажет, где-то я уже это видел. Фу, блядь, ну все, масло залил. Вроде бы все нормально. Сегодня тестировать не успею, поэтому с вами и прощаться не буду. Завтра поеду, опять откатаю по этому же маршруту, посмотрю, как себя ведет раздатка. Блядь. Ой, ну я думаю, блядь, дольше, чем эта хуйня вот отъездит, ебать. А, кстати, хули вы там, блядь, начинаете, блядь? Вы сами, блядь, сделайте что-нибудь, а не, блядь, вот эти вот пишите там мне, блядь, комментарии, блядь. Мне, в принципе, блядь, похуй, что вы там пишете, блядь, но... Ну, блядь, не попробуешь, не узнаешь, понятно, блядь. Так что, блядь, я как будто вот нахуй вас заставляю, блядь, снимать мне там, что-то делать, блядь. Мы сами, блядь, сделали хуйню, переделали, блядь, понятно? А ваши вот эти вот, что вы там по отзывам, может, где-то почитали, блядь, мне вообще похуй, блядь, и неинтересно в натуре, блядь. Въебались, сняли, переделали. Кстати, как вариант, у нас раздатка еще 3-литровая лежала, блядь. Думали, сейчас объебем. Ну, насколько известно, эти цепочки длиной одинаковые, но, блин, это разобрали. Хорошая цепочка, контрактная, это раздатка. Она, блядь, на 5 миллиметров шире. То есть там, как парни показывали, надо, блядь, эту проставку 6-миллиметровую делать, блядь, алюминиевую, блядь, и ставить. Тогда подойдет, и она будет дольше ходить. Вот, ну ладно, сейчас завтра протестирую, и это еще добавлю вам. Надеюсь, видео понравилось.